Казалось бы, что здесь особого? Был бы талант писать стихи, а муза – девушка условная, придет и на краю земли. И все же мне милее родина, своей чарующей волной накроет нежно и спокойно мне, и стих родится сам собой. Какие люди здесь особые, живет в них добрая душа, и я шагаю осторожно так, а рядом, тихо, не спеша, плывут воспоминания, как будто параллель времен сошлась на стыке подсознания, нарушив механизм часов. И вот девчушка босоногая бежит, встречая новый день, а вот учительница строгая, и ей учить меня не лень. А там шумят деревья стройные своей зеленою листвой, а рядом казаки-разбойники, шалаш, качели и костер. Вот папа в дом принес нам елочку, и слышен запах мандарин. Любимый праздник новогодний наш, ни с чем он больше не сравним. И сколько радостного, нового мы узнавали с каждым днем. Ах, детство клевое, драйвовое, его мы больше не вернем. Но в нас живут воспоминания, и мы расскажем детворе про наше детство безмятежное и о прогулках при луне. Опустим тонкости, подробности, оставив блеск влюбленных глаз и чувство, что лететь над пропастью без крыльев заставляло нас. Все это было ль с нами, не было, вся жизнь как сон, года как миг. На смену веснам зимы снежные и тот же в шапке снеговик. Мы постарели? Нет, нисколечки, года здесь вовсе ни при чем. Мы снова украшаем елочку и, словно дети, чудо ждем. А значит, сказка не кончается, и, невзирая на года, нам не дано с вами состариться. Мы будем юными всегда. Пока рождаются желания, пока храним душевный свет, пройдем любые испытания, достигнув радостных побед. И за руку держа внучат своих, глядя в их чистые глаза, мы с благодарностью обнимем их, и вдруг откуда-то слеза пробьется своей струйкой тонкою, и я в который раз пойму, как благодарна за все Богу я, и как я искренне люблю. И если спросят, что хотела бы на Новый год вновь загадать, я б попросила, дай мне, Боженька, родных почаще обнимать.